Не секрет, что бренд Донфен был известен в России еще до официального открытия представительства в 2014 году, благодаря грузовым и коммерческим автомобилям Донфен. Сегодня мы рады официально представить коммерческое подразделение Донфен Тракс в рамках компании-дистрибьютора Донфен Моторус. А сейчас я бы хотел представить вашему вниманию видеопрезентацию о нашем новом направлении деятельности Донфен Моторус, выводу на российский рынок модельной линейки коммерческого и грузового транспорта под брендом Донфен. Ну и продолжая тему коммерческого и грузового транспорта, я хочу обратить ваше внимание на то, что Dongfeng Motor Corporation является одним из крупнейших предприятий автомобильной промышленности не только Китая, но и всего азиатского региона. Одним из основных направлений деятельности которого является производство всех типов коммерческого транспорта, запасных частей, узлов и агрегатов. Корпорацией создана сеть предприятий с замкнутым циклом производства различных продукций для своих автомобилестроительных заводов, что обеспечивает полную независимость всех технологических процессов. Все заводы корпорации оснащены по последнему слову техники. Степень модернизации производства соответствует самым высоким международным стандартам, а качество выпускаемой продукции подтверждено сертификатами Международной системы менеджмента качества ISO 9000. Гарантией высокого уровня качества продукции является проверка образцов на собственном испытательном полигоне, являющемся крупнейшим полигоном в Азии, который
который имеет все виды дорожных покрытий и специальное оборудование для проведения самых сложных краш-тестов на мировом уровне. И теперь я хотел бы познакомить вас более подробно с грузовыми автомобилями Dongfeng, которые мы готовы предложить нашим клиентам уже сегодня. Номер один – это самосвал Dongfeng модели DFL 3251 2017 модельного года. Основными характеристиками этой машины являются объем дизельного рядного 6-цилиндрового двигателя Cummins составляет 8,9 литра, а максимальная мощность 340 лошадиных сил при крутящем моменте 1425 Нм с экологическим стандартом Евро-4. Двигатель работает в паре с обновленной механической 12-ступенчатой синхронизированной коробкой передач, которая обеспечивает короткие ходы и четкие включения с приводом на ведущие колеса по формуле 6×4 с наличием межосевых и межколесных блокировок дифференциалов задних мостов самосвала. Рессорная подвеска выполнена по зависимой схеме со стабилизатором поперечной устойчивости и тормозными механизмами с антипробуксовочной системой. Полезный объем кузова самосвала составляет 19,3 кубических метра, а грузообъемность 20 тонн. Далее мы с вами рассмотрим самосвал Dongfeng модели DFL 3310, также 2017 модельного года. Эта модель является старшим братом DFL 3251 и имеет схожие с ним характеристики. Объем дизельного рядного 6-цилиндрового двигателя Cummins составляет те же 8,9 литра, но максимальная мощность увеличена до 375 лошадиных сил при крутящем моменте в 1530 Нм с экологическим стандартом Евро-4. Оснащается аналогичной трансмиссией, но с приводом на ведущие колеса по формуле 8×4. Полезный объем кузова этого самосвала составляет 24,2 кубических метра, а грузоподъемность уже 31 тонну. К эксплуатационным преимуществам данных самосвалов можно отнести надежный двигатель и подвеску, просторную кабину с достаточно широким спальным отсеком и добротная отделка салона, наличие кондиционера и магнитолы уже в базовой комплектации, расположенной в передней части кузова гидравлический подъемник, систему обогрева кузова с помощью отработавших газ и многие другие преимущества, а главное – низкая стоимость обслуживания за счет применения простых инженерных решений. Теперь немного подробнее о коммерческих грузовиках, которые мы представляем уже сегодня. Следующая модель, с которой я хочу вас познакомить, это средний тоннажный грузовик Dongfeng модели DFH 50, 80 и 80, который также может применяться в качестве шасси для установки различных настроек. Основные характеристики этой модели. Мощность дизельного двигателя составляет 140 лошадиных сил, мотор соответствует экологическим стандартам Евро-4 и Евро-5. В паре с двигателем работает новая механическая шестиступенчатая синхронизированная коробка передач с приводом на ведущие колеса по формуле 4×2. Рессорная подвеска выполнена по зависимой схеме, тормоза оборудованы пневматическим двухконтурным приводом и оснащены антиблокировочной системой. Грузоподъемность машины составляет 4,5 тонны, а полезный объем кузова может варьироваться в зависимости от применяемой настройки. Главными эксплуатационными преимуществами среднетоннажных грузовиков и шасси Dongfeng является вариативность возможного использования при осуществлении коммерческой деятельности, пригородной и международной перевозки, строительства, перевозка товаров народного потребления, продуктов питания и других грузов за счет возможности использования широкого спектра настроек. Все это по плечу коммерческим автомобилям Dongfeng, которые будут вашим надежным помощником в бизнесе. Спасибо!